Дорогие мои, доброй тихой ночи. Проходите ближе к огню, расправьте плед, согрейте ладони о чашку чая. Сегодня мы будем говорить негромко, слушая, как потрескивает полено и как дом дышит своим уравновешенным дыханием. Перед тем, как начнем, сделайте маленькое доброе действие. Поддержите этот дом у камина, подпишитесь на канал, отметьте колокольчик, чтобы не потеряться в суете дней. Здесь мы учимся не исчезать. Здесь нас ждут. Сделайте медленный вдох и выдох чуть длиннее. Представьте, будто с каждым выдохом из комнаты уходит то, что мешало слышать. Наша дорога сегодня пройдет по местам, где карта становится чуть бледнее, где тропа не любит прямых линий, где туман знает старые песни. Мы отправимся туда, где люди иногда исчезают, не для испуга, а для осторожного уважения к тишине и к границам мира. Давайте идти неторопливо, будто по занесенному снегом двору, где слышно каждый шаг. Есть в России болото, где земля пружинит, как память. Есть горы, где ветер не говорит, а пишет резцом по льду. Есть Северное море, где туман укрывает все, как заботливая, но строгая рука. В таких местах время ведет себя иначе, и нам с вами сегодня важно не спешить с объяснениями. Мы не будем спорить с тем, чего не понимаем. Просто пройдем рядом, снимем шапку у порога, скажем «Можно?» И если в ответ прозвучит тишина, это тоже ответ. Пусть огонь будет нашим маленьким маяком. А вы не забудьте. Если понравится дорога, подпишитесь, чтобы вернуться к камину в следующую ночь. И расскажите друзьям, как найти сюда тропу. Когда идешь по мокрой земле, важно слушать не только шаги, но и паузы между шагами. Васюганская равнина знает эту науку. Представьте широкую гладь, где каждое качковатое слово тянется как мох. Здесь тропы умеют исчезать, и человек учится становиться легче, не по весу, по вниманию. Есть старые советы, простые, как ладонь. Не идти на огонек в тумане. Если слышишь тонкий колокольчик, стой, пока он не стихнет. Если компас задумался, садись и думай вместе с ним. Одной женщине, Марфе, с края болота, нравилось повторять: болото никого не обижает. Оно просто любит честные шаги. Честный шаг — тот, в котором нет лишнего «я спешу». Проверено. Когда спешишь, мох вдруг становится похож на воду, и дорога гаснет. Я знаю один тихий сюжет. Молодой человек, геолог, долго шел по кромке, отмечал путь тонкими вешками с красной лентой, вечерами записывал в тетрадь аккуратные буквы, строгие цифры, утром находил вешку в другом месте с тем же узлом, той же выцветшей полоской, как будто ночь переставляла предметы, не меняя их сущности. Он сердился сначала, потом улыбнулся и написал: «Место играет в прятки. Надо играть честно». Он перестал ставить вешки для себя и начал оставлять знаки для тех, кто будет идти после. Вот это важное. Не все в этих местах про нас. Часто про тех, кто придет следом. Мы и сегодня у огня делаем то же самое. Оставляем небольшие маяки, слова, паузы, дыхание, подписку на канал, чтобы не потеряться и вернуться, когда снова стемнеет. Сделайте маленький жест. Выгладьте складку на колене пледа, будто разглаживаете морщинку у взволнованной ночи. Скажите шепотом: «Мы здесь». И пусть это «здесь» станет чуть плотнее. Есть шаг, который идет рядом с нашим шагом. Не звериный и не птичий, а как бы человеческий, только со своим счетом. В ночи васюганья иногда слышится не зов, а синкопа. То ли капля с сосны, то ли сердце делает удар не в такт. Люди пугаются, когда мир перестает быть метрономом. Но, может быть, это он просто слушает нас, как мы сегодня слушаем его. Когда тревожно, помогает простой прием. Назвать вслух 3 вещи, которые видишь, 3 звука, которые слышишь, и 3 ощущения в теле. Вижу пламя, вижу край чашки, вижу свой рукав, слышу потрескивание, слышу дыхание, слышу, как посуда едва звякнула,
чувствую тепло на ладонях, тяжесть в стопах, мягкость пледа. Мир отвечает на такие перечисления мягкой ясностью. Он любит конкретику. Так мы возвращаемся из любых болот. А теперь позвольте ветру сменить голос. Полярные горы не терпят лишних слов. Зимой там тишина бывает такой густой, что даже мысли начинают ступать осторожно. Спросите у людей, кто ночевал в палатке на продуваемом седле. Есть сны, в которых бархатная темнота вдруг делает шаг поближе. И человек просыпается от ощущения чужого присутствия. В городе это чувство назвали бы тревогой. В горах — вниманием. Старый проводник как-то сказал: «Если ночью на открытом месте услышишь музыку, которую не можешь узнать, но будто бы знаешь, не иди». Музыка бывает без звука. Линию снеговой поземки тянет невидимая рука. Облако внезапно складывается в дорожку. Коньки инея сияют, как разбросанные ноты. Но никакой песни нет. Это приглашение без текста. На такое лучше отвечать молчанием и сидеть в палатке, чувствуя, как горы держат тебя за плечи. В горах особенно ясно понимаешь, что не все вопросы обязаны иметь ответ сейчас. Почему шаги ушли вниз без обуви? Почему нож вошел в ткань палатки изнутри? Почему приборы молчат, а небо шумит? Есть пояснения, расчеты ветра, особенности рельефа, порывы, постепенное охлаждение, усталость, ошибки, цепочка маленьких человеческих потом, из которых складывается одно большое, слишком поздно. Но есть и то, чему лучше поклониться, а не спорить. Горы — это договор. Остаться живым можно, если говорить с ними их языком. Язык простой. Заранее сообщить маршрут тем, кто ждет, оставить бумажку с планом и временем возврата, не уходить от группы, не стесняться повернуть назад, слушать тело, не делать геройских шагов ради фотографии. Даже дома, у камина, эти правила звучат, как заклинание от исчезновения в любой метели. Внутренний или внешний? Сделайте для себя маленький ритуал. Положите ладони на колени, почувствуйте, как под пальцами дышит ткань, и произнесите еле слышно: «Знаю, где я». Слова — это вешки. И еще одну вешку поставим вместе. Подпишитесь на канал, если сердце откликается. Так проще найти дорогу сюда в следующую ночь и не заблудиться меж новостей и дел. Когда с гор спускаешься к морю, воздух меняет вкус. Белое море любит холодную нежность. Стоишь на камне, и он передает тебе крошечную дрожь, как будто где-то в глубине шевельнулся огромный кит. Туман на Северном море — это не просто влажность, это форма времени. В тумане звуки растут двойниками: шаг и еще один шаг рядом, далекий гудок и еще более далекий. Рыбаки знают, бывает, идешь и слышишь свое же завтра, как фоном. Сторожка на островке, изгрызенный ветром настил, кружка на подоконнике — все это кажется привычным, но никакого сейчас нет. Есть только мягкое «между». Я встречал людей, которые на крошечных островах находили вещи без людей. Варежка, набухшая водой тетрадь, якорь с веревкой, уходящий в пустоту. Не берите такие находки легко. Они не про сюжеты, а про уважение. И если все же взяли, приносите домой слово «спасибо» и молчание. Зажечь свет, дать вещам высохнуть, помолчать рядом — удивительно лечебный обряд. Он лечит не вещи, он лечит в нас тягу объяснить все до конца. Не все в мире создано для наших объяснений. Некоторые явления придуманы, чтобы мы вспомнили: у нас есть паузы. Если рядом стоит стакан с водой, коснитесь поверхности кончиком пальца. Скажите мысленно: «Благодарю». Вода помнит больше, чем мы думаем, и делится этим знанием не как учебник, а как родник, просто течением. А еще в наше время есть странные звонки. Телефон пропавшего вдруг подает голос через 2 суток. Потом номер становится пустым, как заброшенная избушка, где кто-то все еще закрывает дверь. Письма «Я скоро»
прилетают из зон, где нет связи, будто тонкая нить протянулась поверх наших сетей. Иногда это просто техника шалит. Иногда мир напоминает о себе так, как умеет, будто звенит на туго натянутой струне. И снова, не для испуга, для тишины. Тем, кто ждет, труднее всего. Ожидание — особая география. Она не на карте, она в груди. Люди выдумали полезные обряды для этой географии. Записывать имена, глядя на пламя, оставлять у окна маленький свет на ночь, говорить вслух слова поддержки, когда никого нет в комнате, просить дом помочь, потому что у домов тоже есть плечи. Иногда мы забываем, что дома держат нас, как горы, свои склоны. Давайте на минуту попросим помощь у этого дома у камина. Пусть сохранит тех, кто в пути, обогреет тех, кто в тумане, выведет к берегу тех, кто сбился со счета. Дом умеет. Сделайте еще один вдох. Послушайте. Батарея, труба, холодильник, пламя. Каждый из них разговаривает на своем диалекте. Все это — язык здесь. Когда здесь крепнет, там становится менее пугающим. Говорят, есть места, где компас притворяется усталым, где трава ложится кругами и не хочет подниматься, где птицы вдруг решают облететь просеку, будто там висит прозрачная сеть. Люди приходят туда с приборами, получают графики, возвращаются, и графики не совпадают с прежними. Эти места, как дети, не любят повторяться. Они хотят, чтобы с ними знакомились каждый раз заново. Один физик, терпеливый, аккуратный, много лет подряд записывал магнитные отклонения в небольшой лощине. И однажды сказал: устало, но светло. Я ничего не доказал. Я просто перестал не удивляться. И этого, возможно, достаточно. Удивление тоже форма знания. Она безопаснее, чем поспешные выводы. Иногда люди исчезают и возвращаются. Ненадолго, на минуту, чтобы взять теплую кружку, или надолго, на годы. Они приходят и рассказывают: я шел, был запах смолы, был снег, как толстое стекло. Потом, как будто слово лишнее сказал, и стало иначе. А потом снова привычно. Они не знают, что произошло. И не обязаны знать. Им часто не нужна аудитория, им нужен чай и тишина. Дать человеку чай и тишину — один из больших человеческих талантов. Пусть у каждого из нас он будет. Если в вашей памяти есть имя, которое тянется ниточкой ожидания, сейчас можно шепнуть его в кружку, а потом сделать глоток. Пусть тепло пойдет по этой ниточке туда, где нужно. Это не магия, это внимание. А теперь немного о дорожной осторожности. Не громкой, не геройской, а нежной. Она бывает очень простой. Оставить близким бумажку с маршрутом и временем возвращения. Взять запасной источник света. Уметь сказать «сегодня нет». Смотреть на прогноз не как на формальность, а как на договор. Не доверять огонькам в тумане больше, чем карте. В болоте проверять шаг палкой. В горах уважать ветер. На море уважать туман. Везде уважать усталость. Говорить вслух группе, как себя чувствуешь. Сообщать координаты, если есть связь, и ждать, не бежать. Что бы мы ни думали о тайнах мира, простые вещи спасают лучше всех. Как подписка на любимый тихий канал — это маленькая, но упрямая веревочка, за которую удобно держаться в шумном цифровом море. Если еще не подписались, самое время. Так мы будем встречаться у огня регулярно, и у каждого появится свой домашний ритуал безопасности. Есть и городские исчезновения. Мы теряемся в экранах, в делах, в разговорах, которые шумят, но не согревают. Мы уходим в бесконечную ленту пустых новостей и возвращаемся с ощущением, что кто-то отключил внутренний компас. Чтобы не пропасть в городе, полезно делать то же, что в тайге. Оставлять вешки, список дел не длиннее ладони, таймер на работу и на отдых, ранние окна без телефона, вечерний огонь, пусть даже это маленькая свеча. Разговоры, где больше слушания, чем споров. 3 глубоких вдоха у окна. И да, небольшой якорь. Как этот канал,
где мы садимся у камина и учимся вниманию. Подписка здесь не цифра. Это способ сказать самим себе: я буду возвращаться. Почему же есть места, где чаще? Потому что там тоньше. Земля там помнит другой вес ледников. Вода несет на себе старые узоры течений. Магнитное поле играет полутонами. Людей меньше, шумов тоже. И тишина звучит отчетливей. Человек в этих местах — гость. А гость должен снимать шапку, не ломать ветки, спрашивать разрешение у тропы и у воды. Если ответила тишина, ответ принят. Это не запугивание, это вежливость. Мы ведь и в доме у камина так делаем. Сначала здороваемся, потом садимся. Вот и с миром стоит так же. Некоторые скажут: не романтизируйте, и будут правы. Там, где исчезают люди, нужны знания, подготовка, спасатели, вертолеты, бумага и ручка, чтобы записывать, холодные головы и теплые руки. Но рядом с этой точной работой всегда стоит тишина. Ее не отменишь, как не отменишь ночное небо. И у этой тишины тоже есть польза. Она учит нас не кричать там, где нужно слушать. Сегодня мы это и делали. Пора немного помолчать. Послушайте пламя. Оно работает не спеша. Берет сухую щепу и переводит ее в свет. Хорошая профессия. Если захотите, можно вместе сделать маленькую практику, чтобы закрепить путь домой из любых аномальных зон. Положите ладонь на грудь, найдите пульс. 5 ударов. Считайте про себя. Каждый удар — я здесь. Теперь 2 ладони на живот. Почувствуйте, как поднимается и опускается. Скажем снова шепотом: дом, тепло, свой путь. А потом короткая благодарность тем, кто в дороге, пусть их шаги будут честными. Мы почти дошли. Но прежде чем потушим огонь, сделаем еще одну важную вещь. Не для алгоритмов, а для нас самих. Подпишемся на канал, чтобы у этого дома всегда был свет в окне, чтобы можно было прийти в следующую ночь и снова посидеть в безопасной тишине. Колокольчик — это как маленький колокольчик на тропе. Звякнет, и ты вспомнишь, куда идти, и не будешь следовать за чужими огоньками. Если хотите, напоследок еще один мягкий обряд. Он простой и теплый. Проведите ладонью по краю пледа, будто гладите мех доброй усталой ночи. Посмотрите на пламя и сделайте 3 вдоха, каждый как шаг к двери, за которой кровать и сон без лишних снов. Шепотом произнесите: дом, тепло, свой путь. Поблагодарите тех, кто возвращается, и тех, кто ждет на пороге. Если рядом есть свеча, накройте ее ладонью, как крылом, и пусть огонек мягко уйдет в темноту. Если свечи нет, оставьте гореть только дыхание дома. Дорогие мои, раз уж огонь еще держит жар, давайте не торопиться расходиться. Подвиньте плед к плечам, поправьте чашку, пусть теплый ободок кружки коснется ладони. В такие минуты ночь сама просит рассказ продолжить, будто шепчет из угла. Не забывайте слушать. И мы послушаем, негромко, с тем же бережным вниманием к каждому шороху дома и мира. Иногда кажется, что исчезновение — это внезапный разрыв, резкая нить. Но чаще оно похоже на медленное расслаивание лака на старом столе. Долго-долго все держится, и вдруг тонкий откол, блеск под новым углом, и ты понимаешь, что видишь другое дерево. С людьми бывает похоже. Он идет, он здесь, он смеется над своими шутками и незаметно для себя переступает в слой, где эти шутки уже никому не нужны, где важнее расправить плечи и внимательно посмотреть под ноги. Мир любит такие тихие перемещения. Почти не чувствуется, зато меняет все. Возле болот и морей, в горах и в городах исчезновение начинается с маленьких неосторожностей. С того, что перестали здороваться с местом. Мы привыкли здороваться только с людьми, но место тоже живое. У него есть настроение, есть память. Когда приходишь на берег, хорошо коснуться ладонью воды, вот так, как мы касаемся края пледа, и сказать мысленно: «Я пришел с миром,
с пустыми руками. В лесу огладить ствол старого дерева. В горах положить ладони на камень, холодный и честный. У моря вдохнуть глубже, чем обычно, и выдохнуть в сторону горизонта. Это маленькие договоры, которые мир хорошо понимает. Он любит те договоры, что не про владение, а про соседство. Бывает, к ночи близко, а ты еще не дома. И дорога вдруг делает вид, что стала длиннее. Тогда хорошо вслух произнести 3 точки, как на карте, не название, а признаки. Свет в окне, запах теплого хлеба, шорох страниц. Не у всех есть хлеб. У кого-то суп, у кого-то яблоко, у кого-то просто кипяток. Но у всех есть что-то, что умеет встречать. Назвать эти вещи значит накинуть на себя невидимый жилет света. И света становится на сантиметр больше. А иногда этот сантиметр решающий. Я вспоминаю историю про мужчину, который пропал на сутки в хвойном лесу, почти рядом с тропой. Он рассказывал, что все время слышал где-то слева воду, а справа глухую, как будто сделанную из войлока, тишину. Он шел на звук воды и почему-то все время упирался в молчаливую стену. Потом сел, вынул из кармана мятую бумажку, на которой когда-то записал список покупок, и стал писать другую вещь. Фамилии тех, кто когда-нибудь ему помогал. Писал и шептал «Спасибо» каждому имени. Смешно? А он говорит, после 5-го имени вода оказалась прямо перед ним. Не магия. Просто внимание к тому, что держит. Когда мы перечисляем опоры, они немного смещаются к нам, чтобы нам было легче до них дотянуться. Иногда, напротив, человек возвращается и долго не может вернуться внутри. Вроде бы снова дом, чашка на столе та же, пламя в печи такое же. Даже собака встретила. А он идет по своим комнатам, как по чужому музею. И тогда работает простейший, старый как камень способ — называть вещи их именами. Это стол, это чашка, это занавеска. Здесь маленький зацеп. Это окно, это край ковра, это моя рука, это мое имя. Называя, мы заново рисуем карту привычного мира, как будто обводим контуры мягким карандашом. Через 10, 15, 20 названий мир начинает отвечать «Я тебя помню, заходи». А еще хорошо учиться у тумана. Мы привыкли считать его помехой, а он — учитель мягкости. Туман ничего не прячет. Он учит дозировать расстояние. В тумане не надо смотреть далеко. Надо смотреть близко и честно. Ровно столько, сколько видно. Удивительная, простая наука, которую сложно перенести в нашу жизнь. В ней мы все время хотим видеть дальше. На год, на 10, на полжизни. Но там, где исчезают люди, выживают те, кто умеют видеть в круге собственного шага. Шаг — пауза. Шаг — пауза. Прислушаться, поправить капюшон, повернуть голову на звук и снова шаг. Очень тихая музыка. Пожалуй, самая правильная. Есть еще один маленький секрет. В любом странном месте, которое вызывает необъяснимую тревогу, попробуйте посчитать до 7. Не до 10, как обычно учат, а до 7 — это старый, чуть забытый ритм. На раз — дыхание. На 2 — плечи ниже. На 3 — колени мягче. На 4 — взгляд шире. На 5 — рукам найти опору. Дерево, камень, ткань. На 6 — проверить, где север внутри. На 7 — решить, что делаем. Стоим, идем, поворачиваем. 7, говорят, любит собирать рассыпанное. Даже если это просто привычка, это хорошая привычка. А теперь совсем тихая тема. Те, кто сопровождают. В каждой местности есть свой способ сопровождения. На болотах это теплый, чуть влажный шепот под подошвами. В горах острый чистый воздух, который поддерживает легкие. На море невидимая ладонь под лодкой. Мы это называем удачей, выдержкой, опытом. Может быть. А может быть, это просто мир,
у которого есть желание, чтобы мы дошли. Иногда он даже посылает нам приметы. Шишка падает прямо перед носом, как стоп. Чайка вдруг начинает идти рядом по берегу, повторяя наш темп. В тумане вспыхивает мечущийся огонек. Но не там, где идти, а ровно в стороне. Тот, кто умеет читать такие крошечные, почти смешные подсказки, часто избегает больших неприятностей. Не потому что умнее, потому что мягче смотрит. Я знаю, как легко улыбнуться этой мягкости и сказать: взрослые люди обсуждают приметы. Но дело не в приметах. Дело в том, что мы выбрали: быть непробиваемыми или быть проницаемыми. Непробиваемый человек не исчезает, он ломается. Проницаемый иногда пропадает из виду, чтобы вернуться новым, чуть глубже, чем был. В этом месте мира, где все слишком прямое и резкое, нам полезно иногда становиться туманом, но тем туманом, который знает берег. Теперь на минуту о городских аномалиях. Мы уже говорили, в городах тоже пропадают. Не в болоте, а в бесконечной ленте дел, сообщений, тревог. И как смешно, но работает та же самая техника выживания. Карта маршрута. Сегодня 3 дела, не 7. Вешки, чай в одно и то же время, короткая прогулка без телефона, окно, в которое надо посмотреть хотя бы 5 минут. Примечание к карте. Кто мой проводник сегодня? Голос, музыка, книга, лицо. Место на всякий случай. Кресло у окна, где можно посидеть и посчитать до 7. И да, маяк, который не промокает, наш дом у камина. Мы уже сделали его своим ориентиром. Здесь всегда горит огонь. Здесь не задают лишних вопросов. Здесь есть паузы. Чтобы к нему возвращаться, полезно один раз нажать на маленькую кнопку и подписаться на канал. Так будет проще находить путь, когда ночь придет внезапно и попросит: расскажи еще. Пусть так и будет. Подписка — это наш невидимый костер в кармане. Пора сделать маленький, очень земной обряд. Он простой. Положите ладонь на стол или на подлокотник. Скажите шепотом: здесь край. Проведите пальцем вдоль до конца. Скажите: здесь конец. Теперь переведите палец обратно, к началу. Здесь начало. Любая дорога состоит из 3 вещей: края, конца и начала. Когда мы их назвали, дорога стала покладистей. Мы снова находимся там, где есть выбор: идти, стоять, возвращаться. И еще одно — о тех, кто ищет. Мы говорили про тишину, про уважение, про мягкость. Но есть люди, у которых работа — идти в туман и вытаскивать. Они не романтизируют, не мистифицируют. Они одеваются в теплое, собирают рюкзак, переглядываются и идут. Для них наши истории — фон. Для них главное — точность. Давайте мысленно, на вдохе, поблагодарим их за то, что они делают, и на выдохе пошлем им тепло. Им оно пригодится, и нам тоже, потому что благодарность возвращается, как берег возвращает волну. А теперь тише. Дом заснул на полслова, огонь стал ниже, как будто представил себе ковер из теплого золы. Перед финалом 3 вдоха, и каждый с короткой фразой: «Я здесь». Вдох и теплое дом. Вдох и мягкое тепло. Вдох и уверенное свой путь. Эти 3 слова, как 3 камешка на краю тропы. Если вдруг окажемся там, где шаги путаются, придем к ним, потрогаем, узнаем старых друзей, и дорога снова станет дорогой. Дорогие мои, мы продолжили наш ночной разговор и снова не взяли у мира ничего лишнего, только немного смысла и тишины. Если этот огонь помог, если стало теплее на полградуса, если захотелось дышать ровнее и внимательнее, дайте знать самым простым способом. Подпишитесь на канал, поставьте колокольчик, поделитесь этим вечерним теплом с тем, кому оно нужно. Так у нашего дома у камина всегда будет свет в окне, и мы обязательно встретимся в следующую ночь.
Спокойной дороги. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости.